Вот я помню, что мы купались, жарко было, жаркое лето, безумно, народу полно. И вдруг приехали мотоциклы. И вот подходили к мужчинам, к женщинам не подходили. И все мужчины собрались, и там что-то женам шептали туда-сюда, и они все уходили с пляжа. Вот это я запомнила. И потому что женщины... А что случилось? Что случилось? Что случилось? А потом узнали, что началась война. И их просто с пляжа брали в военкомат. В сентябре уже мы были в блокаде. Вот. В июне началась война, в сентябре были в блокаде. И это самое... Понаехал народ из Ленинграда. Это даже не Петербург, а Ленинград. Скупали картошку по бешеной цене. Папа не продавал. И они все вот соседи. Ты чего, Владимир Мартынович, не продаешь? Он говорит, а что, деньги нужны, бумагу, что я буду клеить? Не хочу я хочу картошку. Но все равно мы этой картошкой не поели, потому что дом-то был двухэтажный, подвал-то один, а народу много. Они свою картошку продали, а нашу украли. Вот. И потом там человек 19 детей было. Из 19 детей осталась только я, еще одна. Остальные все умерли с голоду. И там такая была комнатка. До войны там женщины держали корыты и доски такие стиральные. Ну вот. А потом туда складывали умерших детей. Вот я была, открою эту комнату, смотрю, Тамарка, Витька, Нанка, все там лежат. У кого рот открыт, у кого глаза закрыты, все лежат. Кости одни лежат, как говорится, скелеты. Вот такой горой. А почему их не хоронили? Потому что никого не хоронили. Карточки надо было получать. Как будто они как живые. А уже весной начали хоронить, потому что эпидемия могла бы быть. Ну, хорошо, что вот такие сильные морозы были, и поэтому никаких эпидемий. Я блокаду пережила с соседкой. Вот спасибо этой соседке. Но она любила моего папу. Ну, так скажем, как теперь, да? Потом они и жили уже в дальнейшем. Ну, вот. Пришли военные, которые тут съели лошадей, пришли забирать корову. Военные-то тоже падали от голода. И они ей сказали, что мы вам дадим документ. Ну, там пришли, я помню, офицеры какие-то. Дадим документ, нам после войны восстановят эту корову, восстановят. Но она... Баба как грубая была, хамка, она их всех послала и сказала, забирайте корову, а документы мне не нужны. Но отдайте мне шкуру, кишки, голову и ноги. Вам же это тоже не нужно. И вот она это все переработала, и это все меня спасло с голода. Она эти кишки промыла, перетушила. Вот понимаете, вот чувствовал человек. Ну, уже началась блокада, потому что уже хлеб сразу ограничили. Ну, по карточкам стали давать, еще прилично давали, уж потом 125 грамм. А по первости, это видно, еще были запасы, пока не сгорели эти бадайские склады. Бадайские склады сгорели, и все, началось, и начался мор. Ну вот. И вот это вот. И дуранда осталась. Дуранда, да, знаете, корма. Вот дуранда. Вот кусочек дуранды, и вот этот вонючий бульончик с кишек. Это раз. А потом... елки, сосны, иголки рвали, мясорубку. И не на сковородке, а блины жарили на плиту. Со сковородки не снимешь, а с плиты снималось. Так вкусно было. А вы поговорили там, когда на фотографии отец в форме и в ремнях, и, то есть эти ремни тоже ушли? Съели мы эти ремни, съели, сперва съели, потому что не сразу же корову у нас отобрали, еще они тоже ели этих лошадей, да? Вот. А у нас-то не было, мы корову тоже не хотели же. Ну вот это, замачивали. А они же хромовые сапоги у него, и ремни такие, знаете, португея. Еще там и поднаганы были вот эти. Не знаю, куда делась фотокарточка, но, может быть, и найду когда-то. Ну, в общем, короче говоря, вот замачивали. Я помню, что несколько недель замачивали, размачивали, а потом варили. Потом ели так, как хлеб. Не то, что там бульон, как хлеб. Так что вот так вот. Ужасно, Люда.
Ой, а как было? Ведь никто, ведь трупы лежали, как сейчас банки кидают. Только банки в канал кидают, а трупы лежали по дороге. Идешь, перешагиваешь, идешь туда, все. Вот. Я, например, на Ржевку ходила за хлебом. Представляете, 125 грамм получить, и надо на Ржевке было, у нас не было. Вот. И вот я на Ржевку иду, лежит женщина, по шпалам, по дороге бегу. Ну вот, лежит женщина, такое меховое пальто, ботики такие фетровые, ну, до войны такие были. И она мне говорит: ой, девочка, я упала, мне не подняться. Я, дура, дала ей руку. Ну, я потом... А у нее уже мертвецкая схватка, мне уже руку было не выдернуть, ее не поднять, я тоже сильно. Но как-то я вывернулась, как-то вывернулась. Вот. Ну вот, добежала обратно, а по трупы кругом трупы. Я даже не знаю объяснить, как. Ну, как банки, как мусор кидают, как окурки. Так вот, трупы валялись. Ну, если вот собирали, вот у нас кладбище, гора трупов уже собирали, когда вот, чтобы хоронить всех. О, так это, вот какие мы пережили ужасы, а? Еще говорят: ой, подумаешь, это самое, блокадница. Да что подумаешь-то? Страха-то сколько. Мало того, что голода. Еще и бомбежки, и людоедство. Я 3 раза имела историю погибнуть, но не погибла. Первый раз я шла в школу, вот там, туда, и за мной вдруг я вышла на главную эту улицу, Колтушское шоссе, да? Вот. И там с канала выскочил мужик и бежит за мной с вилами, ну, чтобы меня заколоть. А он-то, видно, человечину ест, видно, здоровый. Ну, в общем, бежит здорово, а я уже все, сдаю. Оглядываюсь, а он все ближе, ближе и ближе. И вдруг, а все-таки бегу, и вдруг слышу пулеметная очередь. Слышу, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, и машина меня обгоняет. И сидят военные, такая машина, укрытая, а зад открытый. И они мне рукой машут. Они его расстреляли с автоматов. Я оглянулась, а он вилы, и он на вилах вот так повис на своих, воткнулась в землю. Вот. А потом еще вот там дальше была такая подруга, мы вместе в школу ходили. Ну вот. Но блокаду прорвали, и они уехали, в Сибирь уехали. А он остался, их отец, здесь, блокаду, потому что тоже прорвали, но он на военном заводе на Ржевке, тут снаряды делали, еще что-то работал. А я туда к ним ходила. И это у них было очень много детей, и был маленький. Ну, маленький умер. И вот они едят мясо едят. А я какое мясо? Я же мясо-то не видела. А я хочу, они мне не дают. А я хочу. И вот понимаете, как только этому отцу прийти с работы, они меня выгоняют. Или уходи, уходи, уходи. Папа не любит, когда тут. Потому что он уже не выдерживал. Если он увидит живого человека, он обязательно должен зарезать. Ну и вот. И тоже так же было, как определили их. Короче говоря, это самое, немцы-то, мы были в блокаде, но немцы пробирались как-то через это, ну, в лес пробирались, наверное, шпионят, да? И поэтому были обходы. Нельзя было, чтобы лампочка светилась у тебя. Надо было обязательно все, чтобы было темно, закрытые окна одеялами. Если у тебя чуть-чуть, то не знаю, хоть света электрического не было, ну, там какие-то керосиновые или свечи какие-то. Ну, в общем, проверяли. И вот пришли к нему, и у нас в эту ночь были, ночью они ходили, и к нему пришли. У него там чуть-чуть свет светился. Вот. Ну, стали стучаться, он не пускает, не открывает. Когда вошли к нему, все-таки, ну, вошли, там ворвались. Как и сейчас милиция, если ты не открываешь, они знают, что там есть, да? Вот. А он, это самое, он сидит, значит,
а на диване лежит человек закрытый, укрытый. Ну, они спрашивали, кто это. А это, говорит, мой товарищ, вот с завода он с Ржевки, приехал грибы собирать. А, в общем, он не приехал грибы собирать, но он ему горло перерезал. И вот его забрали. Его забрали. Дом этот сожгли. Да, вот эту мою мачеху, вот, которую я говорю, что в 46-м году она умерла, это самое, позвали, как в свидетели, как называется, показать. Так она пришла, я думала, что она умрет. Так у него полные катушки, катки закатаны этого мяса человеческого. Там и военные, там и детишки, там все. И вот эти одни головы валяются там по подвале. Вот такая вот. Вот такой ужас был, представляете? Ну и вот. Ну и, короче говоря, это самое. Его забрали. Ну, дом облили керосином и сожгли. Горело, наверное, неделю. Ну, потому что там очень много трупов этих было всех. Вот. Ну и все, кончилась война. Я работала на предельно-ниточном комбинате в тот момент, когда они вернулись. Вот они после войны вернулись. Вот эта семья людоедов. Я же точно знаю, что они ели мясо-то. Вот. Мне очень хотелось, но ни разу не дали попробовать. Жадные были. Вот. Короче говоря, ну, его-то расстреляли. И вот я иду на работу на электричку. Ну, тогда не электрички были, а так еще ходили эти поезда. И она мне... они приехали, и они же не знали, что дома нет, что сожженный, что вот отец. И они сидят на станции. Вот она бросается мне на шею, а мне противно. Понимаете, что я знаю, что она ела мясо. Это уже 48-й, наверное, год или 49-й. Мне противно, вы понимаете? Ну вот. Ну и результат такой, что я поехала на работу, и она вдруг вот... Там их пристроили во Всеволожске. Милиция, в этом же доме милиция, и их поселили напротив милицейской. Вот тут дверь ихняя, а тут дверь милиции. Или там, может быть, не милиции, но, в общем, следили за ними. Но я первая попалась. И вот мы с ней так получилось, что я на фабрике, она на фабрике. И мы как бы уже, ну, как бы забылась, думаю, да мало, или может быть что-то другое. Ну, в общем, так вот. И вдруг в один прекрасный день, в общем, короче говоря, было же очень строго, 5 минут нельзя опоздать. Это ужасно на работу. И вот, короче говоря, она не выходит на работу. Меня вызывает директор фабрики и говорит: Эля, ты работаешь, я тебя отпускаю, зайди во Всеволожске, узнай, что случилось. Уже на работу не выходит, ну, там, несколько дней, там, то, что все, не все. Ну, я пошла узнавать. Мне дали адрес, где там что-то, чего я не знала. Пришла, стучу туда в дверь. А это, и их дверь не открывается, а это открылось. И меня за шкирку хватают и туда всовывают. Я чуть не умерла от страха. Ну, стали спрашивать, кто я, что я, что. Ну, в общем, они хотели убедиться, что вот... Знала ли я в то время? Я говорю, знала. А почему их уже нет было? Они на Всеволожске, вот это 49-й год, уже никаких карточек не было. Уже все отменили, уже хлеба можно было купить. Уж чего другого, но хлеба можно было купить спокойно. А они ребенка поймали, ну... Там бабка пошла по рынку, ну, как ребенок отошел, да. Они его схватили, ребенка, домой привели, вот туда, и зарезали, и над унитазом повесили. А бабка там подняла крик, а за ними-то слежка, что ребенок пропал. И в первую очередь туда рванула милиция. Ну, они же не дураки. И сразу увидели этого ребенка. Вот. Ну, их сразу, конечно. Ну, правильно делали, их всех уничтожали, всех расстреливали. Ну, а что делать?